Прошу тебя сейчас, почему ты не молишься? Тот, кто будет спрашивать с тебя, это Аллах. Аллах даровал тебе многое из милости. Твои глаза видят, а многие мечтают отдать все богатства этого мира для того, чтобы видеть. Ты умываешься каждое утро и можешь много раз помыть свои руки. Сам, в течение дня. Каждый день ты видишь сияние солнца, дневной свет, зелень деревьев и красоту небес. А другие не видят всего этого и мечтают о том, чтобы увидеть. Ты ходишь на своих ногах, а другие мечтают пойти своими ногами в мечеть для молитвы и успеть на первый такбир. У тебя есть руки, ты слышишь прямо сейчас. Ты сидишь и слушаешь меня. Сейчас ты сидишь и можешь слышать меня, а другие не слышат. Другие мечтают услышать голоса своего отца, сына или дочери. Разве все это не милости? Воспользуйся же ими до того, как смерть придет к тебе, и ты предстанешь перед Аллахом. Ведь поистине тот, кто будет спрашивать с тебя и меня, это Аллах. Это Аллах. Так приготовили ли мы ответ на его вопросы?